Привет всем. Есть проблемы по стуку двигателя. Нужна ваша помощь. Сегодня у нас немного прохладно утром. Так что смотрите, мужики произошли от обезьян. Нами движут звериные. Будем надеяться, все будет слышно. Может, кто сталкивался с такими звуками и поможет мне в определении. Потом он смолкает, и в основном слышно потом, когда на скорость едешь в натяжку, отпускаешь газ, звуки пропадают. Но на холостых тоже есть, на холодную. Всем спасибо.